без удач и друзей. Без удач и друзей жизнь возможно прожить. Очень много таких биографий. Но без бед и врагов ни один эрудит не дойдет до своих эпитафий. Мы прекрасно умеем врагов создавать и поступком, и словом обидным. Нам не нужно стрелять и подсовывать яд. В любом случае станешь отличным и врагом, и козлом, и еще кем ты хочешь. Не надейся, что ты отсидишься. Не заметив, ты многим тропу перейдешь, не считая других мелочишек. Но особую ненависть вызовешь ты, если станешь вдруг очень успешным. Никогда не увидишь такой пестроты глаз озлобленных и безутешных. И еще, надо быть осторожным всем нам, помогая другим в этой жизни. Люди очень не любят платить по долгам, даже если долги бескорыстны. Но с другой стороны, худо нет без добра. Кто не враг, тот нам может быть другом. Опыт надо учесть, все мы инструктора по созданию врагов себе умным. Создавать научиться нам надо друзей. Нам осталось теперь только это. Говорят, вырастают друзья из детей, с теми, что в детсаду были вместе. Только жизнь говорит, не всегда это так. Лучший враг – это друг, только бывший. Он всегда вспоминает родной детский сад. И что в спину всю жизнь тебе дышит. Вот такие вот, братцы, смешные дела. Очень весело жить нам на свете. Очень много врагов, не всегда есть друзья. Этим славится наша планета. О существенном и важном, существенном и важном, позабыв о суете, доктор вам ищет эссе. С вами говорит стихами, существенно и важно, доктор Волощук, СД.